Всем привет! Это продолжение прошлого видео, где мы делали клейстер. И в этом видео, я, кстати, намекал вам в прошлом видео, что мы будем делать. Весна, птицы, пора кормить. Вот как я вам намекнул. Вы догадались, что это уже? Короче, мы будем делать кормушку. И, кстати, не забыл. Мой друг Анатолий. Цветочек. Ну и сегодня мы будем делать кормушку. Нам для кормушки нам нужна клеенка, зерна, сам клейстер и что-то еще. Хотя, нет, все. Ну, я сейчас будет магия. О, магия. Видели? Какая клееночка. Так, сейчас нам нужно зерна. Еще раз магия. О, это волшебство. Итак, что нам там еще нужно? Ну, наверное, точно, сам клейстер. О, это же опять волшебство. Итак, нам еще нужно, что нам надо? Кисточки. Левый или правый, левый или правый, правый. Опа, вот наши кисточки. Так, и что же, мы что тут забыли? Точно, мы забыли саму кормушку, которую мы будем обклеивать. Давайте. Так, мы макаем, получается, вот сюда, вот в клейстер. И начинаем покрывать еще одним слоем крышу. И, короче, все остальное. Мы макнули, мешаем. Так вот. Больше. И мы укладываем. Вот так вот. Вот так вот. И еще раз. И, короче, и еще раз, и еще раз, и еще раз, и еще раз. И так несколько миллиардов раз. К нам присоединился мой братик Арсений, и сейчас мы будем замазывать вот эту сторону. Так как крышу мы уже замазали. Бери, нашу кисточку. И мы ой, на меня капнуло. И начинаем обмазывать. Арсений, ты что, куда? Не стыд пока. Надо, чтобы клейстер был толстый слой клейстера. Так. Толстый, прям, чтобы. Вот так вот. Ой, я как и я. И вот так вот еще вот этот раз вот так вот еще все. Это обойдем вот так вот кругами. Ну вот, все. Сейчас мы берем и сыпем. Нет. А ты как ты сыпешь? Надо... Есть такие предположения, то, что нашу эту кормушку вот эту будут есть очень долго. Ладно, Арсений, вот надо так вот. Ой, ой. Что ты в одно место сыпешь, Арсений? Не надо в одно... Что ты в одно место сразу сыпешь? А это руки мою. Да, иди помой руки. Так, мы перевернули нашу кормушку. Так, и будем мазать теперь вот с этой стороны, потом вот с другой.
пока сделано. Да, вот тут её вот так хорошенечко. И вот так вот. Не сыпь на пол. Мама сегодня пол вымыла. Я тоже еще пью. Делаем там будем изображать. Поменять. Так, вот так вот. Так, тут у нас не очень так много. Кстати, ты как руки помой? Иди еще раз помой. Хорошенечко надо помазать. Сердечко надо Так, чтобы мазать. хорошо. Так. Так, мазать. Не Так. кажется, или я просто вот, Так, вот зерна помазать. просто вот не кисточка, а зерна. Вот так, вот так. Кстати, если вы сейчас смотрите и не знаете, как делать клейстер, то переходите на прошлое видео. Так, все. Заходите на наш канал. Тиски и будет вы увидите так дом. прошлое видео. Если хотите, Да, посмотрите да, наши да. другие видео. А мушка делаем. Так. Это там диски будет жить? Да, они не будут жить, они там будут кушать. Куси. Кушать. Ой, боже. Что я будем? Папушка, а если мы здесь еще будем там куси? Диски. Диски Ладно, будем я кушать? думаю, то, что все уже хватит. Мы будем посыпать. Уберем. Мы все вот это уберем потом. И мы будем второй раз мыть пол. Побольше. Нам может не хватит зерен. Ладно, мы еще со стола соберем. Сень, ты куда сюда одно место сидишь? Да не надо вот туда посыпать, Сень. И вот что у нас получилось. Вот такой вот домик. Кормушка, он еще не подсох до конца. Ну, и вот что получилось. Завтра мы отвезем эту кормушку в парк. И это мы заснимем на видео. И выложим на YouTube. Так что заходите на наш канал завтра. Точное время я вам не могу сказать, потому что мы еще не знаем, сколько поедем. Ну и вот. Вот что у нас тут получилось. Птички будут это есть месяца 2, потому что на каждой стороне по 2 слоя. Ой, боже, что за вода. По 2 слоя на каждой стороне. Внутри еще навалили мы всего зерен. Кстати, мы семечек туда добавили побольше, потому что их там было мало. Ну и оно за ночь до конца все застынет, и мы пойдем завтра это отвозить в парк. Ну а так, всем пока. И, кстати, не забывайте, то, что вон там вот снизу есть кнопочка лайк. И подписаться. Вон там, вот прям вон там вот снизу. Ну и вы заходите туда вот вниз, нажимаете лайк, подписочку и колокольчик не забудьте, чтобы вам приходили оповещения, то что мы выложили это видео. Ну видео это обычное. И кстати, кому нравится кормушка, ставьте лайк. Кому не нравится, тоже ставьте лайк. Ну, а так, всем удачи, всем пока. До новых встреч. Подожди. Все. Анатолий, он тоже с вами прощается. Все, он попрощался. Все, а теперь точно пока. С вами был Кирилл. Ну и мой братик Арсений, правда, он сейчас ушел поспать. Ну а так, все-таки всем пока. И, кстати, Анатолий тоже с вами прощается. Анатолий, ты прощаешься? Он прощается. И, ну, теперь тоже. Всем пока.